Так, ну продолжаем проходить DLC Old World Блюз, точнее, наверное сказать, заканчиваем. Судя по всему, вы мне даже не дали начать спокойно. Ну давай, давай. Поехали. Подходи. Ага, боишься? Скотина. Немножко свинца тебе вдогонку. Вон там и сиди. Да, в общем, принесли мы нашим робо-ученым все нужные предметы. И они отправили меня вот в этот купол на севере карты. В лабораторию X-42. Етить твою мать. Убить или отключить его? Выключите или уничтожьте. Слушайте, ну, судя по толщине, так сказать, этих скорпионов, я думаю, я его не пробью. Даже если потрачу все имеющиеся боеприпасы у меня. Давайте, наверное, попробуем его вырубить. Правда, я не знаю как. Ну-ка, вот так, например. Вы посмотрите, чем он шмаляет. Давайте, ребята, воюйте. Они отвлекают. Да нет, где там? О. Вспомогательный генератор. Так, давай включаем тогда его, наверное. Да. Окей. Надеюсь, я сделал что-то правильное, полезное. Так. А тут нету ни хрена, кстати. И что мне-то делать? А может, мне не стоило тут все взрывать? Так, непонятно, непонятно. Кстати, там что-то еще было про турели. А, или не было ничего про турели. Наверное, показалось. Бежим. Так, давайте сюда. Тут ни хрена нету. Антирадин только давай возьму. Блин, я, наверное, много времени потерял, пока тут тупил. Что мне делать? Ну, хотя вроде я успеваю. Он все еще с этими роботами возится. Вон, вижу терминал. О, нет, слушайте, вот турели. Контроль турели, вот, так.
Сейчас быстренько взломаем тогда эту штуку. Отлично. Новая цель — гигантский робоскорпион. Кайф. Только вот они все с моей стороны. Ух ты. Так, мне надо вон туда. Все, бежим отсюда. Оба. Бежим, бежим, бежим. Так, очень сложные. Ну, тут надо будет повозиться. О, отлично. Получилось. Заметка об аварийном отключении. После единственного случая, когда программа атаки гигантского робоскорпиона дала сбой, начальство приказало установить для него систему аварийного отключения. Она теперь установлена. Будем надеяться, что использовать ее не придется. Опытный образец рискует перегореть, и мы будем слоняться без дела несколько недель. Рабочая модель должна поступить в войска уже через полгода, и мы без того отстаем от графика. Давайте, запускаем. Так. Вот и все. Капец, не, ну он, конечно, эпичный. Такс, ладно, идем дальше. Теперь, видимо, к самому Мёбиусу. Вот сюда, да? Давайте сразу... О, лайер. Кайф. Фуловый? Да, ой, отлично. Так, давай это очиним. Замечательно. Лайер снова на месте. Так, ну поехали дальше. Ага. Такой же купол, как и у тех, только более зловещий. Доктор Мёбиус? Oh, hello there. You are there. You seem familiar somehow. I'm guessing, a little hard to see you. Can you walk into my left? Так лучше? Depth perception is a problem with this old monitor of mine. Should look at getting the visual nerves reattached. It's just that the right... Would you care for a mentat? Спасибо. I have all sorts of amazingly... I forget them all not long. Had to start using the dome floor. Ты совсем не такой, как мне думалось. Really? That implies preconceived... After all, it might be worth a cognitive realignment. Слушай, верни ко мне мой мозг. Do you? And does it even want to go back with you? Tell you what, I'll leave it up to your brain. Хорошо, давай.
Indeed. The goodbye part of our little chat then. Goodbye. Please mind the equation. Так, очередной уровень. Ну, тут поднимаем до 60, наверное. И... энергооружие. Вот так? Или, может быть, как-нибудь... Да, пускай будет... Давай здесь сюда закинем. Вот так, пойдет. Так, и очередные навыки. Нашел тут такой интересный навык, барахольчик. Если вес вещицы 2 или меньше, смело делите его пополам. Ну, слушайте, учитывая, что в последнее время много хлама всякого попадается, давайте возьмем, наверное. Лишнее место мне не помешает. Много его, кстати, прибавилось. По-моему, нисколько. Хотя гранаты вот меньше стали весить. Тесак тоже, по-моему. Ну ладно. Так. Что за черт? Well, well, look who finally dragged themselves in out of the wasteland. And where have we been, Crawling through pits of radioactive muck again? Ты мой мозг? Ah, lovely. Figured that out, have we? Would you like a cookie? Слушай, ты мой мозг. Прояви уважение. Oh, had I? What exactly will you do if I don't? Not put me back in that cranial dungeon you call your head? Heavens forbid. А если я сейчас твою банку расколочу? Как тебе это понравится? By all means, if the idea of spending the rest of your days as a true lobotomite appeals to you. Actually, come to think of it, you probably wouldn't mind that, would you? Каким образом Мёбиус смог заполучить мой мозг? After the think tank extracted me from your skull, they fell to bickering amongst themselves. I'm sad to say we were quite forgotten about. Dr. Mёbиus saw an opportunity to gain some leverage and had me spirited away to his dome. Как ему это удалось? I don't know. I'm afraid the trauma of our separation rendered me quite insensate. I didn't come around until I was safely ensconced in this tank. I'm quite sure whatever he did was highly scientific. Крайне маловероятное совпадение. Hardly. Dr. Mёbиus keeps a close optical sensor on the goings-on at the think tank. Что ж, это ответ. Перейдем к другому. Well, as long as... Так, по-моему, тут что-то диалоги сломались. Barring the unlikely... Не понял. Ладно, давайте поговорим. Ah, the meat has returned. Не надо издеваться. Встреча с собственным мозгом не самое обычное дело. Yes, well, believe me, the opposite is equally true. Good lord, have you bathed at all since they pulled me out of you? Моюсь, конечно. Что может быть важнее личной гигиены в кратере, наполненном идиотскими научными экспериментами? Well, I see sarcasm hasn't eluded you. Fine, perhaps now isn't the best time. Почему ты такая сволочь? Well, that's a fine how do you do. Me, quote, dick. And I'm not the one that makes us clamber around Technus-infested ancient vaults or go char... And have we forgotten who got us shot in the head and buried in a shadow? Конечно, ты ответственный. Ты же мой мозг. I most certainly am not. I'm the seat of all those feelings that motivate you. That sense of glands. They come from glands. Free of the tyranny of your...
Но ты же сам и синтезируешь чуть ли не все гормоны. Или, по-твоему, это все щитовидка, а ты белый и пушистый? Well, look, it's all a very... Не ври сам себе. Ты такой же раб гормонов, как и я. Oh, all right. Perhaps I... Ты разве не хочешь вернуться ко мне? Мне казалось, что ты будешь счастлив снова поселиться в моей голове. I'm not going to lie to you. The prospect is definitely not that appealing. Look at it from my perspective. Here I have peace. In your head, I've got poison, radiation. Do you know how much more you can get done when you're not constantly looking for places to... Но есть ведь и хорошее. Прохладный ветерок на лице, запах вкусной еды, любовь. Overrated biological feedback. Believe me, you only feel that... С другой стороны, твои чувства вызваны всего лишь отсутствием тех самых гормонов, не так ли? I suppose you're right. That does call certain assumptions into question, doesn't it? Значит, мы в тупике. Ты не можешь чувствовать, как я, а я не умею думать, как ты. Indeed, quite the conundrum. How do you suppose we resolve it? Я думаю, нам стоит признать, поодиночке мы слабее и уязвимее, чем вместе. Будем доверять друг другу. I suppose there might be some advantage to that, yes. There's a chance that the reintegration would... Итак, что скажешь, мозг? Пойдем со мной на поиски невероятных приключений. Well, I suppose you've convinced me well enough. I'll rejoin your body if that's your final decision. Unfortunately, before we get to that stage of the proceedings, we have a problem. Even if I could settle myself back in your skull and reconnect all those pesky nerve endings, Dr. Mёbиус doesn't have the tools here. We would have to make use of Dr. Klein's lab, and I rather doubt the brains are inclined to share. Почему? Они обещали объединить нас, как только я принесу то, что им нужно. And you believe them? Really? I know you were recently deprived of my fabulous advice, but... Really? Once I'm delivered into their clutches, they'll find a way past the radar fence and the whole Mojave will be their playground. And that is assuming, of course, that one of them doesn't take a fancy to our body and decide to slip his own brain into it instead. Ты часть меня. Я знаю, тебе этого хочется не больше, чем мне. Well, I suppose I do miss those endorphin... Если мозговой центр не сдержит свое слово, мы его заставим. Пошли. Right. Look out, think tank. This brain is coming out of its jar. I suppose now that we're reunited, you'll want to fill your torso up with those other meaty parts the think tank took from us. Personally, I think your upgrades are quite a bit better. But now that I'm with you, the Sync's autodock can plug them back in no problem. Right then, off we go. Klein will be in for a nasty shock when he realizes the pacification field won't work on a mind and body reunited. Ваш мозг. Жесть. They said I was mad. Preposterous. Not an angry bone in my body. Чтобы вернуть... Так, погоди-ка. Используйте автодок, чтобы вернуть свой позвоночник и свое сердце. А найти их мне не нужно сначала? Или они уже у меня? Что-то я не понял. Так, ладно, в общем, доктор Мёбиус. Может, с ним поговорить еще попробовать? Oh, I see you and your brain reached a... I hypothesize after the indignant frequencies my... Слушай, я не могу починить твой монитор, но если у тебя паразитные наводки, призраки, я могу их исправить. The ghosts aren't real? That changes everything. Why, I can... Please be my guest. The receptor is there, and the... Oh, oh... Так, знаете... Попросить ли мне его помочь с мозговым центром справиться? Просто он тоже вроде как не очень такой... Парнишка, да? Ну, если парнишка.
Так, давайте, знаете, что сделаем? Я тут сохранюсь, наверное. Прям вот так. На всякий случай. Слушай, мой мозг сказал мне, что мозговой центр нужно остановить. Ты можешь мне помочь в этом деле? If I recall, I had a plan that was working, whatever it was. I wasn't trying to kill them, just keep them out of trouble. Last, I probably wrote it down. Каков был твой план? Something ingenious and needlessly complicated. I forgot I had forgotten pencils until one day I found one. А какую тактику лучше использовать для атаки на мозговой центр? That will be difficult. It would be like fighting 5 scaled-down... And they have an arsenal of vivis. If you could survive those highly improbable... Although, I doubt killing them would... А есть ли способ их остановить, не прибегая к насилию? Well, you could try and appeal to their humanity. Угу. Что ж, ну, постараюсь что-нибудь придумать. Well, there's many things they have forgotten, sitting in their... Much like your brain, I am certain there is something. A wise man once said, the eyes do... Or, if not, you can always make them... Then you came along, and bravery and or desperation trumped that little idea. Запугать их? Как? Oh, tell them I'm still alive. We had a nice chat, and we agree on a... Or you could kill me, and if you are partial to lying and deception, well, you could tell they're more than a little gullible. Better make... And if you speak of me, please try and make me look... Так, ну ладно. Все, давай. Такс. Ладно, мы теперь знаем, что их можно либо убедить, либо запугать. Но я думаю, этим я и займусь. Так, а теперь выбираемся отсюда. Какая громадина, ё-моё. Ну, здравствуй. Какая жесть. Так, выход у нас вот здесь, да? Через комнату эту. Так, вроде бы тихо, спокойно. Ну-ка, я смогу телепортироваться? Да. Такс. Давай, наверное, сначала к автодоку подойдем. Так. Это устройство обладает более широкими возможностями, чем стандартный автодок. Оно способно осуществить обследование организма и вылечить пациента от всех типичных недугов. Бла-бла-бла-бла-бла. Заменить части тела. Вернуть ваше сердце в грудную клетку. Угу. Так, сопротивление отравлению понизилось. Зато лекарство теперь действует в 2 раза эффективнее. Ну, неплохо. Так. Да, и давай мне, пожалуй, позвоночник тоже вставь на место. Та-та-та-та-та. Торс вновь подвержен повреждениям, однако прибавка к силе и порогу урона удвоилась. О, ну вот, неплохо. Какие-то мне улучшенные органы вставили. Это как будто бы не мои.
Такс, ну все, двигаемся к нашим знакомым. Решить вопрос раз и навсегда. Ну так я и собираюсь сделать. The lobotomite returns. Our lobotomite. Мой мозг у меня, и теперь у меня к тебе счетец. I recommend watching your tone with me. Now, your... Обойдешься без моего мозга, но мы с тобой кое-что обсудим. And what could we possibly have to speak about? You have the brain. With it, we can finally leave this place. And we have so many questions to ask your brain first. Ты думаешь, я лоботомит? Нет. Мой череп вмещает могучий мозг Мёбиуса. That is the most insane thing I've ever heard. There's no way Mobius would condescend to step inside. Besides, there's no way such a thing could be accomplished. It's impossible. Для науки нет ничего невозможного. Мезоны, лазеры, атомы, мозговые волны — все они покорны мне. You speak the truth. And the decibel variation in your voice, it is Mobius. How dare you breach the sync? Я предлагаю сделку. Оставайтесь здесь, сидите тихо, и я, позволю вам жить. That's no deal at all. There's a whole... We could have escaped, seen it all for ourselves, tested. Я разрешаю тебе так поступить ради меня. Partner with you, my foe, my rival, my foremost critic? I have a strange sensation that I would... Very well, partner. This... Вот и все. Оставайтесь здесь, а я пошел отсюда. Так, а мне куда? As it had been in the years before the Great War, Big Mountain, the Big Empty, became home to one of the brightest minds of the 23rd century. The courier watched over the Big Empty for years to come, caring for it and keeping its discoveries safe until they were needed to help others. Which had always been Big Mountain's purpose. Past the laboratories and science, it had always been intended as a place to build the future of all mankind. Although, truth be told, the courier had barely explored the crater in an attempt to rush through and be done with the whole thing. Perhaps that was for the best, however. Curiosity, while sometimes rewarded for its efforts, often proves to be equally dangerous. Dr. Möbius continued his research undisturbed in the Forbidden Zone. As much as he had attempted to create better scorpions, he tried the same with humanity, with considerably less success. These failures didn't bother him over much. Once the rush of mentats wore off, he forgot he had failed in any event. After all, the bright young mind who had come to visit him in the Forbidden Zone had already exceeded his expectations. The sink atop the dome gained a frontier town feel, with the few modules installed. They shouted at each other across the HQ occasionally, either threatening each other or announcing a discovery. It kept things lively. Secretly, the Sync Central Intelligence Unit was relieved that not all of the personality chips had been found. What was there was enough. The biological research station, obsessed with seeding everything in sight, requested a transfer to the X-22 Botanical Garden, so that it might, in its own words, sensually fertilize the garden's smooth contours. The garden sent back a polite refusal.
saying it had prior commitments with a vault it had helped infect before the war. The thing continued to ruthlessly scrub any particulate matter that came near it. Eventually, it gained access to the magneto-hydraulics plant and nearly flooded all the Big Empty in an attempt to scrub the crater clean. Autodoc, always gentle and methodical, kept sewing up the courier in all the right places when the skin split open from repeated wear and tear. The Autodoc was just glad to have purpose again. It heard its simpler brothers and sisters who got shipped to the Sierra Madre were bored out of their skulls in that toxic dead city. In time, the Autodoc found a way to deactivate the Y-17 trauma harnesses, releasing the corpses they had held prisoner for almost 200 years. As the courier ran through the X-8 facility multiple times, the computers analyzed the test subject's movements. Rather than performing a superficial observation, they realized the subject barely knew what communism was, or even what a high school was. This confused them for a time, until the facility finally realized that its research had succeeded. So it let its cyber dogs out into the wastes to help protect small communities from physical aggression rather than communist propaganda. The infiltration program in X-13 continued to scan for the subject and the stealth suit prototype long after the test was over. Frustrated and unable to find its lost technology, X-13 expanded its network of laser tripwires, sensors, and robo-brains out across Big Mountain. This glittering blue light beam forest cleanly bisected anything that entered its depths, slicing them into small segmented parts for easy disposal. The courier, organs intact, continued onwards, a little less heavy of step, but with all the organs in the right places, as they should be. After all, brains can develop a life of their own when left to their own thoughts, and the courier's brain was more clever than most. Dr. Klein and the think tank remained alive, unaware of the world outside. They looped through their daily routine, none the wiser about the world beyond, although perhaps wiser was the wrong word. The world outside belonged to the courier, and if anyone would shape it, well, the courier had already called dibs. There is an expression in the wasteland, old world blues. It refers to those so obsessed with the past they can't see the present, much less the future, for what it is. They stare into the what was, eyes like pilot lights, guttering and spent, as the realities of their world continue on around them. Science is a long, steady progression into the future. What may seem a sudden event often isn't felt for years, even centuries to come. In the times following the Second Battle of Hoover Dam, however, old world blues took on a new meaning. Where once it was viewed as a form of sadness, nostalgia, it became an expression describing the potential for the future. It can be easy to see science as evil, technology unchecked as the source of all ills, all misfortunes. With the courier at the helm, science became a beacon for the future. There was old world blues, and new world hope. And hope ruled the day at Big Mountain. We could say more, but the stories in the Big Empty speak for themselves. Now armed with the transportal Ponder, the courier could return to the dome at any time and crack open the secrets of the Big Empty one by one. The Sync sat vigilant, waiting for its master to return, shoes covered in Mojave dust. Only one road yet remained, and it was one the courier had to walk alone. Так. Ваш мозг вернулся на свое обычное место. Бла-бла-бла-бла-бла. Голову нельзя повредить. На 10% меньше подвержены привыканию. И порог урона увеличился.
Вы получили трансумпортальный... короче, вот эту херню, которая может мне приносить. Типа на Мохаве и обратно на Большую Гору. Угу. Господи, нет, заткнитесь, пожалуйста. Так, все, давайте валим отсюда. Давайте заберем шмотки. Вот эти вот. Ага. И вроде бы все, мне больше ничего не надо. Так, где этот? А, ну вот он. Стоп, что это? Я хочу это прочитать. Трансумпорталер. Трансумпорталер Большой Горы. Господи. Так, ну, все, ребята. Удачи вам. Надеюсь, не увидимся больше никогда. До свидания. Ну, возвращаемся. О, пустошь Мохаве, как я по тебе скучал. Ну, знаете, что могу сказать? DLC дерьмо. Прям ужас. Мне супер не понравилось. Я, конечно, очень много интересного не исследовал. Там не улучшил костюм, не нашел все вот эти голодиски для умного дома. Да и вообще кучу локаций пропустил. Но, знаете, нет. Не знаю, кто делал это DLC, ну, какие конкретно люди там, какие группы. Но на мой вкус оно получилось отвратительным. Невероятно скучное, бесячее. Из плюсов даже сложно что-то сейчас навскидку сказать. Ну, в общем, на этом закончилась история Большой Горы. И увидимся в следующей серии, где мы, вероятно, отправимся в разлом.